Есть идеально плохая фраза для знакомства. Девушка, разрешите с вами познакомиться. Все девушки в мире, они и так твои уже. Ты подходишь и забираешь то, что принадлежит тебе. Дарить не для того, чтобы получить какую-то там цель, может быть, бонус для себя, а просто, чтобы сделать какой-то девушке приятно. Во-первых, это повысит тебе настроение. Во-вторых, ты потренируешься, чтобы говорить эти самые комплименты. Сейчас выбери девушку, которая тебе понравится. Не мне, не кому-то здесь из окружающей, а именно тебе. Подойди к ней и назови ей вслух пять вещей, которые тебе в ней понравятся. Привет! Отлично выглядишь. А меня Саша зовут. Ну, а, держи, это тебе. Спасибо. Много девушек красивых, смотрите как. А мне ты понравилась. <связь> Я хочу <ее> на тебе. <связь> Спасибо. Положишь в кулечек. <связь> это все не вовремя. Привет, меня Саша зовут. А вот ты куда направляешься? Честно, сейчас не тот момент, не то настроение, поэтому извини, пожалуйста. Вы можете на секундочку? Меня? Да. На одну секундочку. А, слушай, извини, я вижу, ты занят. Вот, меня зовут Саша. Вот, давай так, я не буду ничего придумывать. Вот, я возьму телефончик у тебя, и мы потом с вами сидим, а попьем кофе. Зачем? Ну, как зачем? Просто я вы... замужем, в принципе. Замужем, да? 那什么？ Подожди, меня тут пикапит, я тебе даже через пару минут, хорошо? Давай, мастер. Ну? как кто? Пикапит. Как тебя зовут? Саша. Саша, да? Да. А что, откуда столько наглости, скажи мне, пожалуйста? Не знаю, это по жизни, как то По жизни, да? Да. А комфортно тебе с такой наглости? Да. Да? Да. Ну, молодец. А это плохо? Ну, как тебе сказать, смотря когда. Везде нужно знать меру, я думаю. В зависимости yes. от девушки нужно применять индивидуал. Okay. Ну, ты как бы хотя бы ради приличия мог бы, допустим, спросить, как меня зовут. Как обычно, там говорят, девушка, вы так отлично выглядите, там еще что-нибудь как я. Ну, да, был кофе. Да, был кофе? Да. Могу предложить тебе чайков в интернете. Чайков? А чем дабл кофе не нравится? А чем чайков не нравится? А мне дабл кофе нравится, я там посмотрю. А, ah, yeah. Ну так вообще посмотрим. Ну, идем, посмотрим. Хорошо. Времени у меня сегодня много, общаюсь я от